Стас, привет. Да, привет. Ну, это тебя с города Ростова-на-Дону беспокоит. Я понял. Слушай. Откуда ты слышишь? Стас. Я слушаю. Фу, нельзя. Можешь простить полицейских тех? Что еще раз? Простить полицейских тех. Цель звонка не понимаю. А? Я не понимаю цель звонка. Ну, хорошие пацаны. Короче, ну что ты позвонил? Цель звонка. Не, ну я цель звонка опросить полицейских, которые тебя обидели. Ну, если они в рот возьмут, то прощу. Пойдет так? Почему? Почему так? Ну, а как по-другому? Просто простить, что ли? Хорошие люди. Ну, хорошие. Ну, надо ж как на каких-то условиях. Ну, а почему здесь род? Ну, в смысле? Ну, просим мы от того, чтобы простить. Кто мы? Сможешь? Вся полиция. А, полиция. А ты Да, полицейский? конечно. А. Не вирус? Или вирус? А? Вирус? Да почему здесь вирус? Ну, полицейский. Ну, и уже не ДПС. А, ну понятно. Я думаю, ты не пишешь? Ну, скорее всего, пишешь. Все наши разговоры то пишутся, да. Ой, Так. это я знаю точно. И поэтому нужно простить, да? Ну, конечно. А. Сможешь или нет? Трудно. Почему? Очень. Потому что люди обращаются. Какие люди? Ну, без разницы. Я с Ну, тобой как без что разницы, разговариваю? конечно. Надо понимать, какие люди. Куда обращаются? С какой целью? Ко мне. А, для того, чтобы простить. Да. Так. Интересно очень. Сможешь М, или нет? Трудно. А что значит простить? Вот, ну, как бы, что это означает? Ну, в чем заключается у тебе от того, что твоя обида? Да нет у меня никаких обид. Ну, тебя же девушка тоже Какая? блядь, прощения Да, прости, а, прости. ну дура какая-то звонила, да. Было дело. Почему здесь дура? Ну а кто? Я тоже, получается, дурак, да? Я не знаю, как можно простить негодяев, тварей, которые делают людям гадость. Ну, какая гадость? Ну, ты сразу гадость. Ну а Нет что это? никакой гадости. А, нету? Нормально? Нету, абсолютно, да. Ну, понял. Ну, я думаю, что Бог простит. Вот, тогда. Ну, да. Вот. Бог простит, все будет хорошо. Мы ж все под Богом ходим. Ну да, естественно, что все. Вот и простит, вот, как бы. Ты злобу держишь, да? На кого? Ну, кто тебя обидел? Я ни на кого злобы не держу. Я закона придерживаюсь. Они что, тоже закона придерживаются? Ну вот как раз их и Бог простит. Ну, Однозначно. Без вариантов. да. Ну, выключи свой диктофон, мы можем пообщаться? Ну, а давай пообщаемся. Напрямую. Ну, давай напрямую. Я слушаю. Ну, чтобы ты не писал. Ну, я слушаю тебя. Я еще Ну, ничего не услышал. вот когда выключишь, тогда будем общаться. Хорошо? Ну, я Да. же тебя слушаю, я же говорю. Давай я сейчас тебе с другого номера позвоню, и мы туда пообщаемся. Окей? Ну, позвони. Давай. Да. Да. Слушаю. Ну, я надеюсь, ты ж не пишешь уже. Нет. Точно? Ну, я слушаю, говорю. Не, ну ты мне скажи точно. Конечно, точно. Пишешь ты.
Ну ты понял, кто тебе уже звонит, да? Наверное, точно. Ну, я слушаю, конкретика будет? Будет, конечно. Ну, Но только по завершению твоего всего писания. я же сказал. Ну что ты, в чем они провинились? Они провинились в том, что они являются негодяями. Закон нарушили. Ну не на негодяев мы накажем. Ну Это вот, не страшно. накажут, Это да. не страшно. По 3 статьям Уголовного кодекса, как минимум. Это, конечно, накажется. Естественно. В чем заключается от того, что ты их публикуешь? В смысле, не понял. Кого Ну, публикуют? злобу ты на чем держишь? Какую злобу? Никакой злобы нет. Ну, Все четко по закону. Какая злоба? ну, по твоим слышно, что имеешь злобу. Никакой злобы нет. Есть у меня недовольство такими сотрудниками, которые нарушают. Вот и все. Накажем. Так, вот и нужно наказать. Тебя сильно обидели или что? Я одного не пойму. Меня никто не обижал. Это невозможно. Ну, а в чем твоя злость такая Да проявляется? нету злости. Я не приемлю нарушения закона сотрудниками полиции. Все По просто. закону мы их накажем. Это не проблема. Вот. О чем тогда разговор? Ну, потому что я от тебя слышу все того, что вот сколько я смотрю по Ютубу, по всем этим, ты все, что скинул, как тебя обидели. Да никто никого не обижал. Было нарушение действующего законодательства. Всего. Виновные Нет, понесут ответственность. ну, чуть-чуть есть этого, ну, там только чуть-чуть. Да я тебе могу сказать, даже от того, что не в вашем крае, но все равно я знаю, что, от того, что там нету нарушения. Где нет нарушений? Во всем. Как я... Ой, Стас, давай мы по-нормальному поговорим. Ну, говори, я слушаю. Ты не будешь это опубликовывать. Ну, мы Я закроем эту тему. Я не Вот понимаю скажи, речь о чем. Я вот слушаю, не понимаю. Что ты хочешь? Ты сам понимаешь, что ты хоть хочешь? я хочу, чтобы ты закрыл эту тему. Тему с сочинскими ментами? Да, На каком основании? Что должно на такого всем. произойти, чтобы я закрыл тему? Ну, а в чем ты обижен? Я не ставлю так вопрос. Я вижу нарушение закона, и я буду способствовать устранению противоречия. Вот и все. Ну, каждый ошибается, каждый Ну, что-то делает. бывает, да, бывает. Да, Вот. ошибки все производят, понимаешь? И ты тоже самое в этом можешь где-то спотыкнуться. Да все могут. Давай решим тему. Так, слушаю. Ваше предложение, Мои предложения? То есть я конечно. что-то должен предлагать или что? Ну, что вы хотите? Я хочу, Э, чтобы их закрыли и буду добиваться этого. Потому что по 3 статьям уж точно должны закрыть. Ну, но они будут наказаны. Это несомненно. Ну, я их сам накажу. Ага. Даже от того, что, ну, я их могу наказать. Ну понятно. Но мне непонятно, о чем речь сейчас. Абсолютно. Но зачем раздувать эту всю тему? Что значит зачем раздувать? Я не понимаю, я не понял вопроса.
То есть меня избили сотрудники полиции, этого не нужно раздувать? То есть, а как нужно делать? Их накажут. Я знаю только наказание по закону. Я другого не вижу. Ну, их накажут. Это 100%. Ну и хорошо, Их ну накажут. все, я услышал. Что мне дальше? Вам нужно принести извинения? Нет. Зачем А мне что эти вам нужно? извинения? А Они должны что понести ответственность. Они понесут очень строгайше. Ну вот, все, отлично. Я рад этому, что они понесут. Цель А, звонка какой? не, ну звонок от того, чтобы услышать от вас. А что услышать? Я не понимаю, что от меня требуется услышать. Мне непонятно абсолютно. М, Что я должен сказать? Я пока вообще не понимаю, о чем речь. Простить каких-то полицейских, которые нарушили закон. С чего это вдруг? По доброте душевной? Или что? Ну, конечно. Нет, ну я не добрый, я злой. Я так не могу. Серьезно, да? Ну да, вот я злой, все, не смогу я так. Поэтому А если проблема. злость, наоборот, перейдет? Ну, не перешла пока. Так давайте сразу договоримся с вами. Договоримся. Я не Ну понимаю да. цели звонка. Давайте встретимся Для чего? С кем? с разговором. Ну, я ни с кем не встречаюсь, я лишь делаю так, как я считаю нужным. Вот и все. Для чего встречаться, я не понимаю. Так давайте встретимся. Для чего? Для встречи должен быть Для, интерес. не, для разговора. Да мне не интересно разговаривать. Есть По телефон. решению конфликта вот этого А всего. как его можно решить? Ну, это к следователю. Есть моторный следователь, фамилия Сточи, там с ним можно поговорить. Он делом занимается. Ну, мы и с моторным встретимся. Ну Какая вот, разница? встретитесь. Я не решаю такие вопросы. Я не влияю на ход следствия. Ну как не влияю? Я только лишь представляю доказательства. И все. Хорошо. Значит, вы не идете на встречу, да? Я не услышал от вас ничего. А что вы должны от меня услышать? Я не знаю, зачем вы вообще позвонили. Ну, решить конфликт. Каким образом? Мне непонятно. Ну, с вашей ситуацией я не слышу. А что от меня нужно услышать? Мне непонятна ситуация. Вы зачем звоните? Что хотите? В общем, понятно. Давайте, удачи. Удачи.